Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам карту дня на 29 апреля 2020 года. Посмотрим, что ждет в этот день. Достанем 9 карт. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вот из колоды. Потом, если нужно будет дополнительно что-то уточнить, мы посмотрим. Так, сейчас перемешаю немного и достанем карту, которая будет самая важная, самое главное у нас на этот день. Итак, Паж Пентаклей. Замечательные возможности у нас. Начинают реализовываться наши желания. Это отношения, это работа, это у нас финансы. Финансы – это удача, это проблема дня. Итак, смотрим. У нас выпадает Паж Пентаклей, карта, которая говорит о том, что начинают материализовываться наши желания. Особенно то, во что мы вложились уже действием, да, то есть уже что-то начали, тут уже у нас начинает приходить результат какой-то первый. Также это может быть и человек, который будет нам помощником, который будет нам сегодня вот способствовать в чем-то, да, это может быть помощь и денежная, это может быть помощь там в работе, да, в общем, все что угодно, то, что нам позволяет какие-то свои желания исполнить. Также карта говорит о том, что здесь какая-то очень хорошая стабильная ситуация начинает разворачиваться, начиная с сегодняшнего дня, которая касается денег. Также карта говорит о том, что может быть то, что сегодня мы начинаем, то, что уже первые вот эти результаты начинаем видеть, оно в ближайшее время себя проявит в полном объеме. В общем, день очень хороший для того, чтобы понять, какое будет наше будущее. И вот это явно у нас ситуация уже начала сдвигаться с неопределенной точки, да, то есть все становится ясным, понятным, все начинает становиться по своим местам. Теперь все-таки вот эта карта говорит о том, что у нас много работы, мы должны много уделять внимания тому, вот, чему мы хотим свою жизнь посвятить, да, потому что без нашего участия, без нашего как бы вклада нашей энергии здесь ничего не получится. Это только начало, и если мы сейчас остановимся, то не дойдем до большого результата, до вот окончательного исполнения своих каких-то очень важных желаний. По мелочам уже сегодня может все проявляться. Так, теперь отношения. В отношениях у нас туз Пентаклей для тех, кто в поиске партнера. Это обещание как раз на любовь, на встречу человека, о котором давно мечтали. Так как у нас здесь Пентакли, значит, этот человек уже где-то рядом с нами, уже нужно ждать встречи. Так как это здесь шанс только, значит, нужно быть внимательнее, нужно смотреть по сторонам, вот именно среди тех людей, которые у нас уже есть в окружении. А для тех, у кого есть пара, двойка мечей, карта говорит о том, что здесь может быть довольно-таки напряженная ситуация в отношениях, особенно в отношениях вот такого близкого характера, когда вы уже общались с человеком по душам, когда он знает тайны, когда он знает наши какие-то, может быть, скрытые от других людей черты характера, да, и вот здесь может такая ситуация быть неприятная, что наш партнер может нас как-то больно уколоть как раз вот тем, что мы ему доверили. Здесь вот нужно быть очень осторожными. Также эта карта говорит о том, что скорее всего, будут ситуации неясности, которые нужно будет прояснять. Вот мы можем здесь промолчать, мы можем здесь уйти от разговора, от решающего, но для нас это только вред. То есть нужно обязательно прояснить ситуацию, которая в этот день встанет. Иначе
это может в будущем отыграться как-то негативно. То есть мы можем сейчас, допустим, маленькой ссоры избежать, а впоследствии это будет какой-то большой скандал. То есть нужно обязательно здесь все выяснять. Также карта говорит о том, что мы можем здесь найти что-то потерянное. Вот, допустим, какая-то очень важная вещь, которая нужна в доме, да, нужна как какая-то полезная такая у нас штука, да, она вот исчезла вдруг, и тут вот можем мы ее найти. Также карта говорит о том, что мы можем спорить со своим партнером из-за каких-то домашних дел, может быть, из-за того, там, какая еда, вкусно, невкусно, такое блюдо хочу, не хочу. Или, может быть, если, допустим, мы занимаемся перестановкой, то вот можем по этому поводу спорить. В общем, все, что касается дома и того, что внутри него, вот может вызывать спор. И эта карта говорит о том, что лучше все прояснять сразу и стараться не горячиться. То есть нужно быть объективным и не поддаваться эмоциям. Все тогда вот можно разрешить благополучно. Есть возможности такие, и в дальнейшем можно избежать крупных неприятностей, если сразу все решать. А теперь работа. Для работы выпадает, для тех, кто в поиске работы, выпадает 8 кубков. Это всегда у нас большой такой поворот в жизни. Раз мы искали работу, значит, работа к нам приходит. Либо мы направление меняем, допустим, искали одну работу, а тут вдруг решаем, что совершенно другое нам нужно. Вот эту добавочную карту я посмотрела. Карта говорит о том, что будет действительно возможность на очень хорошую работу устроиться, где будет применен весь наш опыт. Но, знаете, может быть, даже придется кому-то заплатить, может быть, это какие-то сотрудники по подбору персонала, которые вот помогут. Для тех, кто уже работает или у кого есть бизнес. 2 жезлов. Карта говорит о том, что будем искать поддержку либо в коллективе, либо поддержку там, во внешнем мире. В общем, нужен человек, помощник, который позволит нам быть более результативными, да, вот, может быть, у нас рук не хватает, да, или у нас не хватает возможности быть сразу вот в 2 местах, и вот как раз такой человек может найтись, который нам поможет. Или, может быть, карта намекает нам, что нам нужен помощник. Может, у нас нет, может, мы за все хватаемся сами, а нам как раз нужна помощь. И здесь очень трудно по этой карте обычно разделить ответственность, то есть мы боимся кому-то доверить. И вот такое испытание для нас целое, чтобы мы кому-то доверили свое дело. Вот дополнительную карту достала. Карта говорит о том, что будет, скорее всего, очень много дел, и нужно будет успеть везде и сразу, поэтому вот без помощи не обойтись. Но, опять же, это карта каких-то поспешных решений, поспешных действий, когда мы можем совершать ошибки. Может быть, как раз потому, что мы за все сами хотим хвататься. Да? Вот помощник нам как раз поможет избежать ошибок. Теперь финансы. 9 мечей. Значит, для тех, кто за зарплату работает, 9 мечей говорит о том, что, скорее всего, мы переживаем здесь за деньги, и нам кажется, что мы вообще ничего не получим, что все деньги от нас уйдут. Но здесь вот карта говорит о том, что мы зря переживаем, и вся вот энергия, которая у нас на обдумывание вот этих проблем уходит, она, как бы от нас, мы ее от себя отпускаем, да, и она просто ни во что не превращается. То есть получается так, что мы себя тратим просто на раздумья о том, что у нас может не быть денег, да, может не быть оплаты или еще что-то такое. А на самом деле вот 9 просто показывает перемены, она показывает окончание цикла, и здесь может быть, просто такое обновление в жизни происходит, и в любом случае, если человек работает, как он может не зарабатывать? А опыта у вас здесь достаточно. Вы здесь уже человек с такими хорошими интеллектуальными способностями, человек, который уже много в своей жизни сделал, вам вообще не стоит переживать, вы лишь зря просто тратите энергию. Также по этой карте может приходить зарплата, то есть в полном объеме можете получать зарплату, но тут же ее тратить на какие-то нужды.
может быть, даже и на лечение на какое-то придется тратить. Для тех, у кого свое дело, здесь 8 мечей. Карта говорит о том, что нет возможности получить доход в полной мере так, как вы хотите. Это может быть из-за 8 это у нас обстоятельства внешние, да, когда не от нас это зависит, когда есть там законы, власти и так далее, которые не позволяют нам это делать. Либо мы не разрешаем себе действовать еще в каком-то направлении, а может быть, вот мы здесь не берем себе помощников, поэтому не можем и реализовать в полной мере вот то дело, которым занимаемся, и получать достойную оплату. Но вообще 8 мечей – это вот реализованные дела, которые вот именно интеллектуального такого характера, да, которые нам позволяют из нескольких источников сразу получать деньги. Но плохо то, что мы здесь вот как-то не особо владеем ситуацией. Вот стараемся просто хоть как-то зарабатывать, а нам нужно все-таки как-то разумно подходить, разбираться в финансировании, разбираться в том, как работают деньги, в общем, как подучиться, что ли здесь нужно. И также карта нас еще направляет к тому, чтобы у нас рядом с нами были люди, которые вот успешные, у которых мы могли бы поучиться, как правильно влиять на деньги, как правильно зарабатывать. Но по 8 мечей в основном это происходит как-то случайно, спонтанно и как будто бы от нас не зависит. То есть вроде бы деньги приходят, но мы все равно боимся, что у нас их не будет. То есть, ну, в общем, нужно с этой ситуацией разбираться. Удача дня, 5 мечей. Карта говорит о том, что нужно обязательно развивать свое мышление, нужно учиться, нужно обязательно добывать какой-то новый опыт. Это касается и отношений, потому что здесь у нас тоже мечи, да, то есть нужно учиться общаться правильно, чтобы без скандалов, без критики. Если мы говорим о работе, то нам нужно набираться опыта. Здесь тем более, что 2 меча у нас подняты вверх, смотрят вверх. То есть нам нужно как минимум 2 направления еще в деятельности освоить для того, чтобы мы чувствовали себя спокойно. Или научиться еще научиться чему-то такому, что нам даст возможность зарабатывать еще дополнительно вот в 2 направлениях. То есть еще каких-то 2 финансовых потока нужно добавлять. Вот ситуация требует такого подхода, да, в этом будет удача. Кроме того, 5 мечей – это всегда у нас желание выйти на новый уровень, отстоять себя, желание быть человеком самодостаточным, когда мы ни от кого не зависим. Когда у нас и здоровье крепкое, когда у нас крепкое материальное положение и все прочее, да, то есть когда у нас есть тем более какая-то поддержка, потому что до этого времени мы как будто бы только сами на себя рассчитывали. В общем, удача вот в таких темах. В проблему у нас выпал Иерофант. Здесь карта говорит о том, что, скорее всего, привычные методы, традиционные методы, они нам вредят. Мы настолько уверились в том, что то, как мы раньше жили, то, как мы раньше зарабатывали, это правильно, что нам трудно вообще настроиться на что-то новое. Кроме того, карта может говорить о том, что мы, может быть, считаем ниже своего достоинства переходить на более на менее на низкооплачиваемую работу, на должность, может быть, пониже, или, может быть, начинать с чего-то, да, то есть мы уже привыкли, что нас уважают, что мы занимаем какое-то хорошее высокое положение, а тут вдруг нам приходится падать, так сказать. Но на самом деле мы не падаем, мы на самом деле растем, мы учимся, мы стараемся быть успешными в любое время, в любом месте, да, вот, то есть нужно это правильно понимать, иначе из этого может быть проблема, то есть выбор нужно сделать, не нужно стараться зацепиться за то, что было, потому что если что-то уходит или если что-то не работает, значит оно не нужно. И совет посмотрим, какой дают карты. Совет Луна. Луна – опора на дом, опора на свои таланты, способности, опора на близких людей.
И карта говорит о том, что если сегодня вы занимаетесь вопросами недвижимости, это удачный день. Если вы стараетесь как можно больше уделить внимание близким людям, это удачный день. И вообще любые абсолютно каждодневные дела, они становятся важными наравне с тем, что мы вот как бы планируем надолго, да, то есть это карта у нас старшего аркана, а значит, это очень важно. Не забывать сегодня о близких, не забывать о доме, не забывать о своем, в общем, о том, что наш дом создает нам устойчивость в жизни. Наши близкие создают нам устойчивость в жизни. То есть это как главный совет. Тем более, что у нас здесь старший аркан в проблему выпал и в совет всего лишь навсего. Да? То есть получается, что все остальные события у нас такие быстротечные, каждодневные, а вот предупреждение как проблема, да, о том, что мы можем возгордиться и из-за этого пропустить какие-то удачные шансы, это может как бы нам помешать. И также совет уделять больше внимания дому, семье, скорее всего, потому что мы здесь больше ориентированы на работу, на зарабатывание денег. Друзья, желаю прекрасного дня, желаю, чтобы только самое лучшее сбывалось. Всего вам доброго, до новых встреч!